здесь присутствующим. Я много кого не знаю, точнее почти всех. Кого-то так просто, может, видела в лицо. Очень приятно видеть этих людей. Меня зовут Чеснокова Ольга. Я учусь на втором курсе. думаю, у меня Леса Гончара. Думаю, пока что мне особо будет интересно выслушать биографию, поэтому начнем. Грежет и лампа, и ярко горит, в глазах моих блики ли, причуды огни. Музыка, бей, проведи на Скинь, не мешай во мне гвозди и бриз. Лиц вокруг сколько, гляди сколько лиц, от всей мотохи опадут нити. Пишет кто партии, кто потом врет. Правда придет лишь полвека пройдет. Тихо, задвенно, как в легком бреду, я на толпу и весь мир посмотрю фобии, страхи в понятии жить, трудно их все перед сном бы забыть. Страшно, что солнце пещилка во тьме, страшно, что ближних сжигали в огне, страшно, что люди придумали зло, дабы потом донести всем добро. Жить выживают, ведут счет на дни, религии, где куча богов тысяч три, но время на всех под себя прогибает, и мир апокалипсис снов ожидает. За пять за шторы мечи и слова, уснет в этом вихре моя голова, но ты вам погреешь, и ярко гори в глазах моих блики при чудо Следующий такой немножко негативный, но отчасти. Ты умрешь сегодня и завтра, может, станешь тогда героем, а возможно, никто не заметит. Часть из этого нынче мода. Ты умрешь сегодня и завтра, приготовлю чудесных два гроба, если будешь сегодня душой, то и завтра телом дохнуть. Ты умрешь сегодня и завтра, ты поступишь вполне даже смело. Ведь коль будешь сегодня полым, то зачем тебе завтра тело? Причи. Природа, природа, еще природа. Ветер с рыком ноет, воет, забывает, Словно от стена не горьких умирает, Бьется о пороге, покоряя даль, пылью задыхаешь. Полоса печали. Он влюблен безумно, он холерик с нравом, для себя наружу вывернул рывками. Для бугета листья с резкостью срывает, но его психия вновь не замечает. Следующий такой, более коротенький. Вот она, мудрость на дне глаз, сверху крышка зрачка небольшого, тихий омут ока Вик от ядом опрыснутых лет. Глаза эти видятся взглядом не На их откровение где взять мне билет? <клес> <клес> Ах, как растеряна вся жизнь, и словно по кусочкам распадаясь, опять горит по нерву каждый миг, в минутах бесполезности теряясь. Зачем, почем, хотели вроде лучше, но ограничили, закрыли под замок, использовали слабость и наивность, намеренно воздвигнули порог. История веков плохая хохма, завуалирована и исчеркана не раз. Естетика хорошая приправа. Клиники я її пользуюсь сейчас. Следующий на українському языке. Як боляче гріє сонце, як боляче. О, як же боляче. Чи буває так, а виходить буває. Воно гріє так приємно, так тепло, та ніжно, та боляче. Що ж не так? Можливо, так треба, щоб було тепло, та так боляче. Що за мука така нестерпна, наче добре та так боляче і думки поховали за хмари, бо так тепло і так добре, і не можна пустим задоволенням зрозуміти, чому так болячесь. Страх ведь не виден, но прячется он по трущобам души, и там припасает твои все ошибки, твою неуверенность, злость, даже боль. Он ими питается, он объедается, от этого вширь распирает его, и хочет он большего снова и вновь. Тогда начинает съедать даже радости, пока не подавится резок любовь. И он забоится, ему непонятно, ведь выглядит так, как и радость она, но внутренность плещет чернеющим страхом. О, истина им, разве может быть так?